Редактор субтитров А.Семкин я все ко мне во сне, Я все как Я сейчас, сейчас живу. Я сил не все же! Я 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 осталась же! Я все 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 же! Я Я все же! Я все Я Идут погибнуть в той войне, И там погибло почти на а тебе опять фашизм. И что все это значит? Башин, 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 башин.

何だ? евроинтеграторами, мы не хотим нет, давать. А, а у... люди захотят, они все станут, все что вы Понимаете, мы пришли <со> в Китай. Да, да, люди хотят принести свою не точку, не не а вы... Я тоже с, с Егором сей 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 сейчас не там наши люди с мегафоном ходят и бьют. Нет, не то что. Не говорите, что с Егором разговаривайте. Не пишите. Массовая. Вот вас подали террорист. Мы их не пустим больше никого сюда. Вообще никого. Значит, вы народ потеряете. Это не народ. Это не А вот такое. Они с Евромайданом. Он те я уже объединились. Я что-то объявил. А нормальные люди, они все поймут и придут сами. Вы даже суть понимаете? Они отсюда уехали. Вы их выгнали. Кто выгнал? Их никто не гнал. Никто не гнал. Машина подъехала. Мы сейчас идем, предлагаем объединиться. Понимаете? кем? Ну, пусть, чтобы люди знали, говорит, мы хотим знать, что, говорит, пусть, кто вы объявите, что сюда такое, что, кто вы сюда что такое. Чтобы люди слышали, что, говорит, мы предлагаем, чтобы люди пришли, они не хотят объединяться. Это как, вор, как пошли прямо, и прямо пошли туда. Но вы подавили, люди сфере, там сфере, хотят Ну, Да, <соединяющие> Я даже с а так, ну, там тоже <соединяющие> есть, но у них уже тоже все более-менее, в как у нас, и, у Луган, Донецк и Харпик, в Донецке. Луган, Донецкий, и Харьков, в пока что наиболее стойкие. А мы можем как-то пороваться с ними. А мы общаемся. Это за ШВБ, это с Луганск, Донецкий, и Харьков. Юг тут не будет. Будет, когда юг свои дела поделать, и мы объединяемся уже в одну общую УЮВБ. Вот, сейчас есть УВБ и есть УЮБ. Вот. Будет одна общая, когда они там сейчас успокаиваются. Их вышивать еще не, не стоит пока, да? Да, пока еще Сережа, Сережа а какая роль на нашему батьке, находящемуся там? Находящемуся где -то. там? В России? Да. Сугубо юридически. Он как знамя нужен нам, а когда как знамя нет, Нужен. Батька нужен. Да. ему, что он там немножко хорошо ел. сейчас да, наше, глаза, глаза, почта, да, да. надо говорить. плохо Вопрос такой сильный. Да. все, все. Мы... Зачем вы сделали вот это? кучу? Зачем? Не Вы там? Нет. даже нельзя делать. Так это, вы... А почему вы не зайдете к капусту, у них не спросили? Нет. два дня не был партнером. Я это все знаю. Вы что не договариваются люди? Надо объединять людей. Вы что? Мы теряем аудиторию. Сейчас пойдет смеяться за нами будет. Все. на самом деле, это люди, они же не глупые они начинают там послушать, чтобы не пойму, что здесь как. Это примерно то же самое, как вот здесь, митинг, памятника Шевченко. Может, не подвешивай там -то уговорить? Про... Ну зачем они все? Ну, слушай, там вот лозунги. Там так те... в фунту, что и проблема, что лозунги вроде как одни и те же. Те... А вот под оплека там совсем другая. Там уже Евромайдан. И же, и там, там год против фашизма уже вместе с Евромайданом. Они уже объединились с ними. Они в нас стреляли, нас убивали. Теперь они дружат, чтобы только против фашизма. Они типа уже не фашисты. Они мирные Евромайданы. Сюда-сюда <связыватель> <люди, связыватель> да, а никто ничего уходить, не это, понимает этого. Просто под стену подойти, чтобы его сказал... <связыватель> а а туда не опасно идти. У... Да себе, все нормально. нормально. Хоть, люди хоть посмотреть, а что они, они не знают ума, Они не знают, куда идти. Они не знают, куда равно сильный. приехал. Мотался вот тут. Москва, Ростов, ТОП-С. сейчас все без изменений. Тот наш общий знакомый никак не успокоился. У нас, слава богу, в целом все в порядке. как там у них с Объясняй еще и походя. Ну, там Нет, вопрос в том, что у вас сейчас у такая... А вот это... Вы нам скажите, куда нам кинуть, Кем вы, Что он тебе проверяет? Если проверяет, то здесь. Там почему-то все шумиться, объединиться с евроинтеграторами, добиваться федерализации, бороться с фашизмом и с кедрусом. Да я с Кернесом сам готов бороться, но а я просто видел с кедрусом, куда я справился. Я, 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 не рассказываю, что мы там объединились с Евромайданом, Кернус, Дергон, ну, Я с ним согласен двумя руками. Но <с> это мне не делает честно. Не мириться пошли. Не мириться. Они вдруг впервые за все время, они вдруг начали приглашать Егора выступить а, они не пошли Ну, не знаю, а, что пошли. Там... просто не Береги... просто не Мы нет, а борьба хочет пойти на вокзал. Ну, может... Так, да, потом, да, а начнем, лучше, нет, ну с никто не, ну, не собирается идти в отношении он... Бородьбы, уже приняли все решения. Нет, там же не просто, а просто поймите, да, под словом боротьба, да, к сожалению, следует подразумевать не только самих боротьбистов. Там, к сожалению, были а и такие же ребята, я, с которыми я нет, здесь провел все эти дни. На них, к сожалению, стремил тоже вот для с этим решением. Дальше ждем сейчас своих, а он скоро будет. Что значит вежливые люди? Я вот, знаете, материт, я уже вежливый человек. Я такой мы, да. ну, В общем-то как бы и этим не занимались. Так вам тем более надо уже. Оп, вежливо человек все почему и нет. Договорились, давай. Так это мы нам сегодня принесли. Нет, я отдам, да, это как бы образцы. Ну раз уж вы так сказали, я отдам. Нет, я, я ж такой. Нет, для правого дела не жалко. Да. Опа. Думаю, в следующем митингу их будет больше, и мы их будем раздавать. Берите вы лампу, берите мы поругаем. Только так, только так, только так. Я да. приколю бы Не, ну вы кому-нибудь их потом дадим, угу. Они пригодятся. Да. Ну, короче, мы попросили там Егора, там что-то там вышло. Нет, просто мы были в России, мы понимаем, что от вас может находить какие-то хотя бы новые. На... Ничего не знаю. Я ездил, новости показывал, смотрел, что в мире творится. Скажу в слав, ребят, все хорошо на самом деле и все будет хорошо. Чуть-чуть подождать. Чуть-чуть подождать. Чуть-чуть подождать. Просто... Да мы не хотим, чтобы нас допустим... и нас уже никто не разорвет. Именно потому, что мы объединились, уже вступил в действие предварительный план дальнейших мероприятий. Да, алло. Алло. Да, да. Это ваш модератор звонит. Ясно, я понял, да. Не, ну абсолютно они меня уже развели на единственную. На вежливые люди забрали. Ну, я да, да? Вот уже лишили меня моей нашивочки. Ну, сам, сам сказал, пришлось сделать. Ну, что делать? Ладно, все. Все, вам привет. Все, давай, дружище, давай. Я побежал, потому что посмотри, там происходит. Все, я побежал. Ну, самое главное, а у вас стоп он вам написано, значит, сегодня. на самом Будет, как на это реагирует народ. Так, ну я, отключу пока что. Ой, все, вот так. На, братан, кинь это. То есть все сейчас пошли туда, но был ради, естественно. Уже там охрана чуть-чуть э, испугалась, потому что не думали, что это идут штурмовать раду я так предполагаю. И некоторые офицеры, я так понимаю, уже бьют тревогу, протягивают шланги. Ну что весьма на самом деле смешно. Нам ничего не надо сегодня. Как вы уже слышали, я тут сказал, что да, все будет, но, к сожалению, великому, придется сейчас там чуть-чуть, чуть-чуть остепениться, Подождать, скажем так. он про референдум? Пусть он говорит про, блядь, предателя, а не про референдум. Там небольшое, небольшой столик. Записываются те люди, кто готов на все. Отдельная просьба медперсоналу. Подходите, записывайтесь тоже. Отдельная просьба всем предпринимателям, кто может помочь и кто почувствует. Подходите, записывайтесь тоже. Отдельные листы для всех. Проблема в том, разрешите, что очень многие люди писались уже. Но эти документы попали в борьбу и, и в другие непонятные структуры.

Егор, ну пошли, Костя, пошли. Гостя! Гость! Ну пойдем! Занимается да, рой, блядь, да, да, думала, блядь. Расколом да, занимается да, половина да, пидорасов, которые сейчас с Апухиным. Сидят с евроинтеграторами. Я тебе это объяснял. Ну, пойдем с ним сейчас да, поговорим. Да, пойдем да, ты, и я да, и он сейчас поговорим. Мы проводим вместе сегодня. Пойдем ты, я и он сейчас поговорим. Я ему сказал, ты будешь выступать, блядь. Мы договорились, блядь. А сегодня утром он поставил машину, блядь. Он наебал. Меня, блядь, Пойдём, наебал! Идем, поговорим с Что ты не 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 меня а не на меня орешь? А это на меня ты что